Мы хотим представить нашего замечательного автора Франсуа-Анри де Зерабля. Мы просто считаем это каким-то открытием для российского читателя. Когда издательство «Галимар» прислал нам эту книгу, я ее открыла, я поняла, и все мы там уже совместно стали ее читать, стало понятно, что это какой-то замечательный новый голос, что это человек, автор, присутствует в тексте очень ощутимо, и что все, что он говорит, хочется читать дальше. И что как будто бы даже уже и не важно, о чем он будет говорить. Ну, приехал в Вильнюс на первой странице, но остался без денег на второй странице. И вот совершенно не важно, что будет происходить дальше, потому что это безумно интересно. И дальше оказывается, что он говорит об очень важных вещах. И весь роман, как вы знаете, там из аннотаций на обложке, строится вокруг биографии замечательного французского писателя Ромена Гари, который фигура необычайно интересная, великий мистификатор, герой войны, в общем, но это вы все, конечно, знаете. И в эту биографию вплетается столько всего, вот все судьбы разных стран, и России, и Литвы, и Франции, и Америки, и война, и судьба евреев из гетто в Вильнюсе во время оккупации. И, конечно, во всем этом присутствует сам автор. И все это вместе совершенно какая-то замечательная какая-то штука. Вот. И я надеюсь, что книга вам всем понравится, и передаю слово дальше. Aujourd'hui parmi vous à Moscou. Я хочу прежде всего поблагодарить вас, Ирина, и вас, Варвара, директор издательского дома «Корпус», потому что если бы не вы, меня бы здесь сейчас не было. Et quand j'ai écrit ce roman sur les traces de ce monsieur Piekielny, eh bien, je croyais que ça n'allait intéresser personne. На самом деле, когда я писал этот роман, я был уверен, что это не заинтересует совершенно никого. D'ailleurs, quand j'en ai parlé à mon éditeur en France, quand je lui ai parlé du projet sur lequel j'étais en train de travailler, il m'a regardé avec circonspection et il a dit « Ah ». И на самом деле, когда я рассказала об этом своему издателю во Франции, когда я рассказала ей вообще, над чем я сейчас работаю, она так на меня посмотрела с удивлением и сказала «Да». Et je le comprends tout à fait parce que c'est en quelque sorte de la méta-littérature. C'est la recherche d'un personnage qui existe déjà dans le roman d'un autre. Я на самом деле понимаю ее реакцию, потому что это в каком-то смысле мета-литература. Это поиски персонажа, который уже существует в другой книге. Et donc, je crois que ce projet, en tout cas, ne suscitait pas un grand enthousiasme auprès des gens à qui j'en parlais. То есть, на самом деле, когда я говорила о том, над чем я работаю людям, разным совершенно людям, они без всякого энтузиазма воспринимали мою работу. Mais moi, il me tenait à cœur et j'ai continué, vaille que vaille, en dépit des moments d'abattement ou de découragement. Et puis, 2 ans et demi après, ça a donné ce livre. Но мне все-таки было важно продолжать, хотя у меня тоже были моменты, когда я был совершенно обескуражен, не понимал, куда двигаться дальше, но все-таки для меня это было важно, и вот 2 года спустя я закончил работу над книгой. Et le livre a été publié en France, et pour le coup, je pensais sincèrement qu'il n'intéresserait aucun pays étranger, puisque j'écrivais sur un écrivain de langue française. И когда книга была опубликована во Франции, я был совершенно уверен, что больше никакую страну в мире она не заинтересует, потому что я писал о французском писателе, который пишет на французском языке. Alors je sous-estimais peut-être le rayonnement international de l'œuvre de Romain Gary. Может быть, я недооценивал известность творчества Ромена Гари. Mais toujours est-il que je ne pensais pas avoir une seule traduction. Я был совершенно уверен, что книга переводиться не будет ни на какие языки. Et grâce notamment au travail remarquable de la directrice des droits étrangers de Gallimard qui s'appelle Anne-Solange Noble. Но благодаря работе директора по иностранным правам издательства Галимар Анne-Solange Noble, книга все-таки была переведена.
Eh bien, le livre a été traduit dans plus de 10 langues maintenant, et vraiment, c'est sans, sans flatterie, je ne veux pas être flagorneur, mais je crois que la langue russe est celle qui me fait le plus plaisir. На 10 языков была книга переведена, и все-таки вот больше всего меня греет мысль, что книга была переведена на русский. Et elle me fait plaisir parce qu'on connaît l'importance de la littérature russe, qui sans doute est la meilleure des littératures avec la littérature française. И мы, потому что, конечно, мы все знаем, насколько важна русская литература, по меньшей мере, так же важна, как французская. Elle me fait plaisir parce que Romain Gary lui-même était nourri de cet imaginaire russe. C'est un écrivain français, mais d'inspiration russe. И это особенно для меня важно, потому что Ромен Гари тоже вдохновлялся во многом русской литературой, хотя он и писал на французском языке. Gary, d'ailleurs, il est né à Vilnius, mais je crois que la plupart d'entre vous le savent, il a passé les 5 premières années de sa vie à Moscou. Гари родился в Вильнюсе, но я думаю, большинство из вас знает, что первые 5 лет жизни он провел в Москве. Et ses écrivains préférés, les écrivains qu'il admirait, ceux qui ont été des maîtres pour lui, ce sont avant tout des écrivains russes, à commencer par un écrivain qui a une place importante dans ce livre, qui est Gogol. И писатели, которые оказали на него самое большое влияние, писатели, которыми он восхищался в самой большой степени, это были русские писатели, особенно Гоголь. Et donc évidemment, la langue qui comptait le plus pour moi, c'était le russe. Поэтому русский язык для меня имел такое значение большое. Bon, après, évidemment, le suédois, puisqu'on pense au prix Nobel de littérature un jour. Donc, Потом, конечно же, шведский язык тоже имел большое значение, потому что, все-таки есть надежда получить когда-нибудь Нобелевскую премию. Et j'ajouterais, pour conclure sur cette édition que j'ai découverte il y a peu de temps, que parmi tous les Piekielni qui ont été publiés, c'est vraiment la plus belle couverture. А еще я хочу сказать, что вот из всех изданий господина Пекельного, вот именно у русского издания лучшая обложка. Et je voudrais conclure évidemment en disant qu'un livre en traduction n'est pas le livre d'un seul auteur, mais c'est en quelque sorte un livre qui est coécrit. И, конечно же, книга, которая выходит в переводе, у этой книги тут же получается еще и второй автор, переводчик. Et si certains d'entre vous lisent ce livre et le trouvent bon, eh bien, ça sera en grande partie grâce à ma remarquable traductrice. Et je dis remarquable parce qu'on m'a dit qu'elle était remarquable et parce que beaucoup de gens ont témoigné de la qualité de son travail. Donc ce n'est pas un épithète comme ça que je lâche, c'est quelque chose qui est fondé. Et pardon, je parle trop. И если вы прочитаете все-таки эту книгу, и она вам понравится, знайте, что это во многом именно благодаря работе моей переводчицы. Это совершенно замечательный переводчик. И почему я говорю, что это замечательный переводчик? Потому что огромное количество людей, профессионалов сказали мне об этом. Вот, это важно. Et dernièrement, j'étais, je reviens j'étais à Rome avant de venir à Moscou. Je repars à Rome demain, et j'ai assisté la semaine dernière à un séminaire sur la traduction. И я вот сейчас нахожусь в Риме, сейчас живу в Риме, и через пару дней снова вернусь в Рим, и там я участвовал в одном семинаре по переводу. Et il y a en Italie un adage. Tradutore, traditore, traduire, c'est trahir. И в итальянском языке есть такое устойчивое выражение, которое, если перевести с итальянского, означает переводить, это означает предавать. Et donc, je voudrais vous remercier solennellement de m'avoir si bien trahi. И я хочу от всей души вас поблагодарить за то, что вы меня так красиво предали. Ну, в русском языке по поводу переводчиков тоже имеется известная всем фраза. Это фраза Пушкина о том, что переводчики — это почтовые лошади истории. И мне все время хочется прибавить к этой фразе название когда-то известного фильма «Загнанных лошадей расстреливают», не правда ли? Потому что очень часто чувствуешь себя вот именно вот такой загнанной лошадью. Но вообще работа, конечно, очень сильно зависит от того, что именно ты переводишь. Что-то ты делаешь с натугой, какую-то, все равно это роль каждый раз, какую-то роль приходится вживаться. А есть книги, которые, как кажется, вот они были специально написаны для того, чтобы
ты надеваешь этот костюм, и ты чувствуешь, что он тебя нигде не жмет, он совершенно по твоей мерке. Что меня прежде всего пленило в этой книжке, когда я ее прочитала единым духом вообще за одну ночь, это как раз интерес вот к этому самому человечку, господину Пекельному, потому что это был мой любимый герой в книге «Обещание на рассвете». И мне он всегда напоминал такого французского Башмачкина. Вот абсолютно. И сам настрой, все, где говорится про Пекельного, мне все время хотелось, мне казалось, что я нахожусь в какой-то книжке Гоголя. Гоголь действительно там присутствует на многих страницах. И, в общем, довольно трудно сейчас уже даже и вспомнить, с чего это все начиналось. Такое впечатление, что как-то она была всегда, эта книжка. И все те несколько месяцев, которые я ее переводила, это были несколько месяцев абсолютного беспримесного счастья. Ну и кроме того, она позволила мне совершить путешествие в город, где я никогда не была. И, в общем, просто так же не поедешь, просто потому что вот хочется взять и поехать. А тут у меня появился прекрасный предлог. И я поехала в город Вильнюс и выяснила, что Вильнюс тоже только и ждет, чтобы там появился такой писатель, чтобы там появился переводчик. На каждом шагу я понимала, что Гарри в Вильнюсе живет. Не знаю, насколько это понимает Франсуа Анри, насколько Гарри абсолютный герой города Вильнюса. Но и Пекельный тоже. И если с Гарри связаны такие милые страницы «Обещания на рассвете», то Пекельный, который как-то вдруг выпрыгнул из этого романа и стал живым человеком, а мы стали прослеживать его судьбу, его судьба совсем не веселая. И в этой книге есть страница совсем не веселая, посвященная Вильнюсскому гетто. Но каким-то образом автору удается сохранить вот ту интонацию, которую умел выдерживать Ромен Гарри. Вот этой самой горькой иронии, которая не выглядит кощунством при описании самых страшных вещей, которая не выглядит глупостью при описании самых веселых вещей. Но, кроме того, я вообще люблю переводить книжки, которые интересно читать. Вот далеко не все умные книжки, современные французские книжки, самые великие книжки, их далеко не всегда интересно читать. Их надо читать, их вот прочитаешь и потом хвалишься и уважаешь себя, что вот я такую книжку прочитал. А есть книги читать, которые настолько приятно, что это кажется не трудом, а сплошным удовольствием. И таковы были книги Гарри, и таковы были книги Горького. И я думаю, что вот эта книга, в общем, она такая же. В этой книге очень много разных мест и разных времен. Автор перескакивает в разные, в 20-е, в 40-е, 60-е, 80-е годы 20 века, в разные города. Совершенно неожиданно. Сейчас я, если захочу припомнить, я, наверное, даже не припомню всех вот этих вот прядей, из которых сплетена, вот как бывают французские косички, плетутся из таких мелких-мелких прядочек, и очень красиво потом лежат на голове. Вот, например, я помню, что там есть Венеция, а в Венеции присутствует совершенно изумительная личность, предок Франсуа Анри Дезерабля, Гондольер. А если вы не верите, то можно посмотреть на его фотографию, она там тоже присутствует. Вот количество этих невероятных историй, которые, как теперь я понимаю, Дезерабль мастер рассказывать вообще просто так, с любого места, оно принесет читателю, я думаю, огромное удовольствие. Ну, а если говорить серьезно, то, пожалуй, можно сказать две вещи. Во-первых, это то, что книга говорит о неслучайности вообще всего, что с нами происходит, о том, что
Не писатель выбирает сюжет, а сюжет выбирает читатель. И вот этот какой-то нить судьбы, ты ее все время чувствуешь, когда читаешь эту книгу. И я ее все время чувствовала, пока я ее переводила. Мне казалось, что кто-то меня так взял за затылок и ведет, и вел до тех пор, пока не получил что-то цельное. Вторая мысль, ею, собственно, заканчивается книга о силе литературы. Но это, я думаю, что автор скажет сам лучше меня. У него это очень хорошо получается. Je voudrais quand même rendre hommage à Natalia en racontant une histoire que j'ai déjà racontée hier à la librairie Moskva, que j'ai racontée ce matin au lycée français. Et donc, je m'excuse auprès de Christelle Verjade qui va l'entendre pour la 18e fois en 2 jours, et auprès d'Ina, ma traductrice, qui la connaît déjà par cœur et qui pourrait presque vous la raconter sans même que je la dise en français. На самом деле хочу все-таки выразить свои чувства переводчица Наталья, и хочу рассказать вам историю, которую я, прошу прощения, уже рассказывал вчера в библиотеке, в книжном магазине «Москва», и которую я уже рассказывал сегодня во французском лицее. И я прошу прощения у Кристель Вержат, которую я слушала уже 18 раз, и у переводчика, который тоже уже слушал уже много раз, и который может уже, в принципе, вам ее рассказать без моего участия, но тем не менее. Lundi soir, quand Notre-Dame, la cathédrale de Notre-Dame a commencé à flamber, eh bien, j'étais à Rostov-sur-le-Don, où je faisais une rencontre dans une médiathèque. В понедельник вечером, когда как раз начался пожар собора Парижской Богоматери, я как раз находился в Ростове. Я сидел в ресторане. Et puis, avec le directeur de l'Alliance française, nous sommes allés dîner dans un restaurant de Rostov. Да, вот мы как раз пошли с директором французского альянса поужинать вместе. Vous savez, à 13,4 € du mégaoctet, eh bien, lorsque vous êtes à l'étranger, vous ne vous connectez pas en 4G. Du coup, vous êtes coupé du monde. И когда у вас интернет что там за 13 евро, то, в общем, вы не будете подключаться к 4G, чтобы поймать новости. Donc vous attendez pour avoir des nouvelles du monde, d'être dans un endroit où vous avez du Wi-Fi. Et dans ce restaurant, eh bien, je demande le code Wi-Fi, je me connecte, et là, mon portable se met à vibrer sans discontinuer, et j'apprends que Notre-Dame est en train de brûler. То есть в такой ситуации вы все-таки скорее подождете, пока вы окажетесь в каком-то помещении, где есть Wi-Fi, что, собственно, я и сделал. В ресторане Wi-Fi, как ни странно, был. Я к нему подключился, и тут же я увидел, что мой телефон просто начинает разрываться от сообщений. И тут я и узнал, что собор Парижской Богоматери в огне. Et moi, Notre-Dame, je passe devant quasiment tous les jours quand je suis à Paris en scooter pour aller enfin en tout cas quand je vais aux éditions Gallimard. Et là, j'assiste en direct à cette flèche qui est en train de s'écrouler. И на самом деле мимо собора Парижской Богоматери я проезжаю на скутере почти что каждый день, когда я еду в издательство «Галимар». И тут я вижу видео на телефоне, и я вижу, как рушится шпиль собора. Et puis, je rentre à l'hôtel et je reste devant la télé jusqu'à 3h ou 3h30 du matin, jusqu'à ce qu'on dise en fait que la cathédrale, en quelque sorte, est sauvée, enfin très endommagée, mais sauvée, et qu'elle ne va pas complètement être réduite en cendres. И я вернулся в гостиницу, и я до 3 часов ночи смотрел телевизор, чтобы узнать вообще, что происходит, последние новости. И в конце концов я дождался той новости, когда нам сказали, что да, все-таки собор спасли, то есть от него не останется только куча пепла. Et le lendemain, eh bien, j'étais invité dans une librairie de Rostov-sur-le-Don. Et lorsque j'arrive, la libraire me serre dans ses bras comme si j'avais perdu ma mère. И когда на следующий день я пошел на встречу с читателями в книжный магазин Ростова, хозяйка книжного магазина, директор книжного магазина так меня обняла и так меня встретила, как если бы я только что потерял свою родную мать. Et elle avait raison, puisque d'une certaine manière, c'est une mère, ou plutôt une arrière-grand-mère que les Français ont perdue avec Notre-Dame. И она, в общем, была совершенно права, потому что даже если не маму свою мы потеряли, то скорее вот нашу бабушку, прапрабабушку, которая вот уже 800 лет следит за всеми нами, заботится о всех нас. Et là, vous êtes en train de vous demander, mais quel rapport avec sa traductrice? Ну и вот вы сейчас, наверное, спрашиваете, ну а какая связь с переводчиком? Mais j'y viens. Ну я сейчас вам это объясню. Au premier rang, lors de cette rencontre littéraire, était assise une dame qui devait avoir 80 ans,
qui me dit être né à Rostov-sur-le-Don, qui n'était jamais parti de Rostov-sur-le-Don, qui sans doute mourrait à va mourir un jour à Rostov-sur-le-Don. Потому что в первом ряду на встрече сидела дама 80 лет, которая сказала мне, что она всю жизнь мечтала побывать во Франции, но на самом деле вот она всю жизнь прожила в Ростове и навряд ли уже когда-нибудь во Францию поедет. Et elle me dit qu'elle rêvait, qu'elle a toujours rêvé de venir à Paris, mais qu'elle n'y est jamais allée et que maintenant c'est trop tard et elle n'ira plus. Сейчас уже для нее уже слишком поздно об этом мечтать, и что навряд ли она еще увидит Париж. Et pendant 1 heure, la rencontre a duré 1 heure, elle avait comme ça posé sur ses genoux une photo de la cathédrale Notre-Dame pour lui rendre hommage. И вот в течение часа, которого длилась встреча, она держала у себя на коленях альбом с фотографиями по искусству и открытый на странице, где была большая фотография собора Парижской Богоматери. Et elle était accompagnée de sa petite fille qui était assise à sa droite, une blonde de 19 ans qui avait mis du maquillage sur ses joues et elle avait maquillé le drapeau français. И бабушка вот эта пришла не одна, она пришла со своей внучкой, блондинкой 19 лет, которая сидела рядом с ней, и она покрасила щеки в цвета французского флага, белый, синий, красный. Et donc je fais la rencontre et vient le temps des dédicaces. La petite dame se lève, elle s'approche de moi et elle me dit je n'ai pas de livre. И встреча заканчивается, ко мне подходит дама и говорит, вот я хотела купить вашу книгу, но передумала. Et elle me dit j'avais décidé d'acheter votre livre, mais j'ai changé d'avis. А вот, pardon. Я хотела купить вашу книгу, да, но передумала немножко. Donc j'avais décidé d'acheter votre livre, mais j'ai changé d'avis et en me disant cela, elle me glisse une poignée de roubles dans la main. И она мне дает деньги в руку. Et moi je ne comprends pas, je me tourne vers mon interprète et la dame lui dit dites-lui que c'est pour la reconstruction de la cathédrale Notre-Dame. И я не понимаю, что происходит. Я спрашиваю своего переводчика вообще, зачем, что это за деньги. И переводчик мне отвечает, на самом деле, это ее вклад в восстановление собора Парижской Богоматери. Et alors moi, forcément, j'étais très ému. Je me lève, je la serre dans mes bras et sa petite fille nous enroule comme ça de ses bras et je vois les larmes qui coulent sur ses joues et les larmes coulaient en bleu, en blanc et en rouge puisque tout le maquillage était en train de couler. Я, разумеется, была очень взволнована. Я встала, я обняла ее, и ее внучка обняла нас обоих и стала плакать, и у нее по щекам текли слезы белого, синего и красного цвета. Et la dame me dit, est-ce que je peux vous demander quelque chose? И вот дама спрашивает меня, можно я вас кое о чем попрошу? Et elle me dit, dans 10 ou 20 ans, lorsque vous passerez sur l'île de la Cité et que vous verrez la flèche de la cathédrale Notre-Dame qui sera reconstruite, est-ce que vous pourrez vous souvenir qu'il y avait à Rostov-sur-le-Don une vieille grand-mère qui contribua à rebâtir la cathédrale? Она сказала, вот я бы очень хотела вас попросить, через 10-20 лет, когда вы будете проходить по острову Сите, и вы увидите собор, и к тому времени он, я надеюсь, будет восстановлен, и вы увидите его шпиль, и вот скажите, подумайте о том, что в Ростове-на-Дону жила женщина, которая тоже внесла свою лепту в его восстановление. Et sa fille, qui était étudiante en littérature et qui prenait des cours à l'Alliance française de Rostov, me dit, écoutez, j'ai lu votre livre en russe et en français. И внучка дамы говорит мне, внучка говорит по-французски, она как раз занимается во французском альянсе в Ростове. И она мне говорит, знаете, я вот вашу книгу на 2 языках читала, и на русском, и на французском. Et elle me dit, je l'ai beaucoup aimé, mais je dois vous avouer que la version russe est mieux écrite que la version française. Я говорю, очень мне понравилась ваша книга, но все-таки я должна признаться, что русская версия мне понравилась больше, чем французская. Et de la même manière que les poèmes d'Edgar Allan Poe sont meilleurs en français qu'en anglais puisqu'ils ont été traduits par Baudelaire, eh bien un certain monsieur Piekielny, semble-t-il, est meilleur en français qu'en russe parce qu'il a été traduit par la plus formidable des traductrices de ce pays. И так же, как поэмы Эдгара Аллана По звучат лучше по-французски, чем по-английски, потому что их перевел сам Шарль Бадлер, также, я уверен, книга о мистере Пекельном, господине Пекельном, лучше переведена, лучше звучит по-русски, потому что ее перевела Наталья Мавлевич. Maintenant que nous nous sommes mutuellement lancés des fleurs, eh bien, nous allons peut-être pouvoir commencer. Вот, обменявшись комплиментами, мы можем перейти уже, собственно,
Je ne sais pas, parce que vous voulez. Ну, можем, в общем, приходить к следующему этапу встречи. Скажите, пожалуйста, почему вы решили писать именно про Ромена Гари? Eh bien, je n'ai pas du tout décidé d'écrire sur Romain Gary. Я, на самом деле, вот не было у меня такого, я не принимала я такого решения, напишу-ка я книгу о Романе Гари. Quand j'ai commencé ce livre, cette enquête, je voulais me cantonner à Monsieur Piekielny. Потому что я, на самом деле, хотела написать книгу только о господине Пекельном. Je voulais fouiller dans les archives et trouver des traces de son existence et imaginer sa vie à partir de ce que j'avais trouvé. Я хотела отправиться в архив, провести там исследования и написать книгу на основе той информации, которую мне удастся раздобыть. J'ai commencé par chercher, par lire tous les livres de Romain Gary, par lire tous les livres sur Romain Gary, et je n'ai trouvé aucune trace de ce monsieur Piekielny. Я прочитал все книги Ромена Гари, я прочитал все книги, написанные о Ромене Гари, и я ничего нигде не нашел о господине Пекельном. Et puis je suis allé consulter à Vilnius le registre des habitants du numéro 16 de la rue Grande Poulenka aux archives nationales. Что я тогда сделал дальше? Я отправился в Вильнюс, я пошел в архивы Вильнюса, и я попросил список жильцов дома, который находился по адресу улица Большая Погулянка, дом 16. Et j'ai trouvé le nom de Roman Katsev, qui est le nom de naissance de Romain Gary. J'ai trouvé celui de Mina Katsev, qui est le nom de sa mère. Mais je n'ai pas trouvé le nom dans ce registre d'un certain monsieur Piekielny. Я изучил список жильцов. Я действительно нашел там Романа Кацева, это будущий Ромен Гари. Я нашел там Мину Кацев, его маму. Они действительно там жили. Но ни о каком господине Пекельном речи не было. Его там просто не было в этом списке. Comme si, en quelque sorte, derrière chaque coup de crayon dans les archives, quelqu'un était venu avec une gomme pour effacer son nom. Как будто бы, если можно было подумать, что вот как будто кто-то пришел с ластиком и стер его имя из списков жильцов. Vous savez, là, je disais que j'étais à Rome, et dans la Rome antique, il y avait quelque chose qui s'appelait la damnatio memoriae. Damnatio memoriae. Вот ouais, было в античном Риме нечто, что называлось по латыни. Et la damnatio memoriae, donc c'est un terme latin. Латинский термин. Et c'était, ça consistait à effacer rétroactivement un nom de la mémoire collective. Процесс-то заключался в стирании чьего-то имени из коллективной памяти. Et alors, je vais vous donner un exemple très concret. Les empereurs qui étaient des empereurs tyranniques ou despotiques ou cruels, ou alors qui s'étaient arrogés un certain nombre des pouvoirs du Sénat, étaient frappés à leur mort de damnatio memoriae. Императоры, которые проявили себя как тираны, которые присвоили себе власть Сената, они после их смерти подвергались этой процедуре. Et donc on brûlait les archives dans lesquelles leur nom se trouvait. Архивы, где их имена упоминались, сжигались. On martelait, on grattait leur nom des monuments publics, on les effaçait. Их имена стирали с памятников. On faisait fondre les pièces à leur effigie. Плавили монеты с их изображением. De manière vraiment à faire en sorte qu'ils n'aient en quelque sorte jamais existé. То есть как будто бы их никогда не было, как будто они никогда не существовали. Eh bien, ce Piekielny, qui pourtant n'était pas un empereur romain, je me suis demandé à un moment s'il n'était pas frappé de damnatio memoriae. И у меня было такое ощущение, что вот та же ли судьба постигла и моего господина Пекельного, хотя он никогда не был императором Рима. Et à un moment, je me suis dit, eh bien, puisqu'il n'y a aucune trace de lui, peut-être que je ferais bien d'abandonner ce livre. C'était une idée qui ne mène nulle part. Alors, tant pis, changeons de projet. И так как не удавалось мне найти никакой информации, я подумала, ну, может быть, и надо прекратить вообще со всей этой историей. Ничего не могу найти, никуда эта меня история не ведет. Et puis un jour, je me rappelle très bien de ce moment-là, puisque j'étais à la campagne, chez ma grand-mère. Et je me suis dit, mais bien sûr, en fait, ce qu'il faut faire, c'est raconter les scènes lors desquelles Gary a pu prononcer le nom de ce Piekielny. А потом у меня случилось озарение. Я был в деревне у бабушки, и я подумал, ну, конечно же, нужно сделать именно это. Нужно рассказать о сценах,
во время которых Ромен Гори мог произносить имя господина Пекельного. Et donc d'imaginer sa rencontre, par exemple, avec Kennedy à la Maison-Blanche en 1963, ou d'imaginer sa rencontre avec le général de Gaulle en 1945, ou de raconter ses passages à la télévision. То есть я мог вообразить его встречу с Кеннеди в 1963 году, его встречу с де Голлем в 1945 году, когда он действительно, или его, когда он приходил на телевидение, и, то есть все эти моменты, когда он, по идее, должен был произносить имя господина Пекельного. Et donc, il y a dans ce livre un aspect biographique, biographie de Romain Gary, mais c'est une biographie morcelée qui garde Piekielny en fil rouge. То есть в этой книге я действительно рассказываю в каком-то смысле биографию Ромена Гори, но красной нитью проходит история господина Пекельного. То есть я именно все-таки на его истории основываюсь. Mais au départ, mon intention n'était pas du tout de raconter la vie de Romain Gary. Вначале я вообще не собирался ничего писать о Романе Гори. Cela dit, c'est un écrivain pour qui j'ai beaucoup d'admiration, que j'ai lu avec énormément de bonheur, et je considère qu'il a publié plusieurs chefs-d'œuvre. Восхищаюсь этим писателем, испытывал состояние счастья, когда его читал, и уверен, что он написал некоторое количество шедевров. Mais bon, moi, je ne suis pas biographe, et sa vie avait déjà en plus été racontée par d'autres biographes qui l'ont fait très bien. Я на самом деле не биограф, и биографии Ромена Гори уже существуют, и хорошие биографы их написали. Et c'est parce que j'ai commencé à parler de Romain Gary que j'ai commencé à parler de moi. И так как я начал писать о Романе Гори, я начал писать и о самом себе. Et donc il y a trois aspects dans ce livre: l'aspect enquête historique, l'aspect biographie de Romain Gary et l'aspect autobiographique. Таким образом, в этой книге есть целых три аспекта: историческое исследование, биография Ромена Гори и моя собственная биография. Et toute la difficulté, en quelque sorte, c'était de pouvoir enchasser, emboîter les trois récits, un peu comme des poupées russes. И моя задача состояла в том, чтобы найти, как вообще связать все эти три части, как одну часть вложить в другую, как в матрешке. Voilà. На всякий случай, поскольку, может быть, есть люди, которые ничего не знают про господина Пекельного, почему вокруг него могла вырасти вот такая книга, и почему все, кто читал «Обещание на рассвете», интересуются тем, кто это такой. Я просто хочу объяснить, что в «Обещании на рассвете» это такая романизированная автобиография Ромена Гори. Есть некий человек, персонаж, сосед, господин Пекельный. Все его как бы присутствие сводится к тому, что он, когда мама маленького Ромена кричала на весь двор, что мой ребенок будет великим, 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 он будет покорять мир, он прославит наше имя. Он, как бы поверив предчувствию матери, сказал маленькому мальчику, сказал следующее: когда ты будешь встречаться с влиятельными, выдающимися людьми, пообещай, что скажешь им. Пообещай, что скажешь им. В Вильно, на улице Большая Погулянка, в доме номер 16, жил некий господин Пекельный. И вот вокруг этого господина Пекельного и поисков его вот и вырастает вот такая замечательная книга. А вам не кажется, что теперь уже вообще нет никакого сомнения в том, что господин Пекельный жил? И даже, мне кажется, он где-то тут присутствует. Mais ça, c'est pour moi un des grands pouvoirs de la littérature, c'est de faire en sorte que ce nom qui aurait dû être complètement oublié, qui aurait dû être relégué dans les poubelles de l'histoire, soit encore prononcé par nous en avril 2019 à Moscou. Но для меня в этом как раз и заключается сила литературы. Ведь это имя господина Пекельного должно было быть забыто, оно должно было быть стерто. И вот литература сделала так, что мы сейчас в Москве в 2019 году его произносим сейчас. Et moi, je pense souvent avec émotion à ce moment où Romain Gary, en 1958, dans sa petite maison du sud de la France, face à la mer Méditerranée, commence
à écrire le chapitre 7 de La promesse de l'aube. Я часто думаю о том, вообще, что пережил Ромен Гари, когда он в 1958 году, стоя на побережье Средиземного моря, находясь на побережье Средиземного моря, начал писать таки 7-ю главу своей книги «Обещание на рассвете», ту самую 7-ю главу. Et à ce moment-là, eh bien, ce Piekielny, qui a été assassiné sans doute en 1941 ou 1942 d'une balle dans la nuque par les nazis. И вот именно в этот момент тот самый господин Пекельный, который с очень большой вероятностью был убит пулей в затылок в 1940 или 1941 году нацистами в Литве. Donc ce Piekielny que tout le monde devrait avoir oublié, eh bien, toute son existence est contenue dans la pointe du stylo de Gary. И вот этот господин Пекельный, которого все уже должны его были забыть, вся его жизнь находится на острие ручки Ромена Гари. Et par la grâce d'un peu d'encre et de quelques feuilles de papier, eh bien, Gary le fait renaître, le sort des limbes et le nimbe de gloire pour l'éternité, ou en tout cas jusqu'à ce qu'il ait des lecteurs. И с помощью чернил и бумаги Ромен Гари выводит его из небытия. Tu es sûr que tu as traduit le sort des limbes et le nimbe de gloire? Из лимба. Его вводит из лимба к нимбу славы. Et je crois que seule la littérature a ce pouvoir-là. Только у литературы есть такая способность делать такие вещи. Et j'ai perdu le fil de la question. Я что-то уже забыла, о чем я говорю. Ah oui, qu'il est parmi nous, oui, qu'il est parmi nous, évidemment. Oui, il est parmi nous parce que parce qu'il est sur nos lèvres, en quelque sorte, et ce livre, enfin en tout cas le livre de Romain Gary, a fait en sorte que son nom soit sur nos lèvres. Он действительно среди нас, потому что мы сейчас о нем говорим, и вот благодаря этой книге Ромена Гари, он действительно жив, он существует. Уже благодаря 2 книгам, я бы сказала. Oui, alors Romain Gary est quand même beaucoup plus lu que moi en France et dans le monde. Ну, Ромена Гари читают все-таки больше во Франции, вообще во всем мире. Donc il faut rendre à César ce qui lui appartient et rendre Piekielny à Gary. Есть в этой книге еще одна удивительная особенность. Но мы все знаем, что читатели в последнее время, уже много лет, очень любят читать нон-фикшн. И очень ценят, когда то, что они читают, было на самом деле. Вот в этой книге очень много вещей, которые были на самом деле. Еще очень много вещей, о которых никто не знает, были ли они на самом деле или их не было. А есть еще вещи, о которых только автор знает, что их никогда не было на свете, и которые приносят много труда переводчику. Потому что, в конце концов, путаешься абсолютно, встречаешь какое-то имя или какое-то обстоятельство, начинаешь искать, это было на самом деле, это не было, как это имя должно транскрибироваться на русский язык и так далее. Ищешь, в какой-то момент понимаешь, черт возьми, да ничего этого не было, он это просто взял и придумал. В следующий раз находишь еще какое-то имя и думаешь, ну нет, теперь-то я не попадусь. Этого наверняка не было. Но где-то перед тем, как сдавать книгу, все-таки перечитываешь, думаешь, так я проверю. И проверяешь, и выясняется, что а вот это-то как раз и было. Вот это можно отнести к одному из персонажей, можно сказать, книги, к такому гиду, который водил сначала господин Дезирабль, потом меня по Вильнюсу. Такая легендарная в Вильнюсе личность Далия Эпштейн. В Вильнюсе, по-моему, все образованные люди знают, кто она такая. Она почти такая же достопримечательность Вильнюса, как и Роман Кацев. Но я-то этого не знала, я в Вильнюсе никогда не был. Я просто встретила это имя. Вот некая Далия Эпштейн водила меня по Вильнюсу. Ну, надо же выяснить, потому что я же не знаю, как надо это написать по-русски. Даля или Далия Эпштейн или Эпстайн или Эпштейнате.
Я начинаю искать знакомых. Слава богу, у меня есть знакомые, знающие литовский. Я спрашиваю их, как это должно транскрибироваться. Они говорят, ну, обычно, нормально, далее Эпштейн. Но только что значит транскрибироваться? Она действительно есть на свете? Есть такая женщина? Я немножечко удивляюсь. Начинаю соображать, где ее можно искать. Обращаюсь к своему очень-очень старому знакомому Феликсу Дектору, когда-то учившемуся в литературном институте и переводившему прекрасные книги с литовского языка. Спрашиваю его, знаете ли вы такую Далию Эпштейн с легкой надеждой? И он мне говорит, так это же Далька. И это моя сокурсница, мы с ней учились вместе. Ну и дальше начинается роман в романе, потому что с Далией Эпштейн мы переписываемся до сих пор. Она моментально окружила меня заботой, она провела меня по всем местам, которые описаны в книге, и рассказала еще очень-очень много всего. Я уверена, что и Франсуа Анри она тоже, наверное, рассказала в 10 раз больше, чем написано в книге. Ну и вот всех читателей я хочу не то что предупредить, я хочу их разохотить, что вот это вот потрясающая смесь того, что было, того, чего не было, того, что могло быть, чего не могло быть никогда, она составляет такую изумительную, головокрушительную составляющую этой книги. Действительно ли удалось обнаружить, что господин Пекельный был, только это не фамилия, а прозвище? Или это вымысел автора? C'est effectivement juste, est-ce qu'il a réellement existé ou est-ce que c'est l'auteur qui l'a inventé? Est-ce que c'est Romain Gary qui l'a inventé? Vous voulez que je vous donne la réponse? Вы хотите, чтобы я вам прямо так сказал? Moi, je ne veux pas spoiler pour les lecteurs qui n'auraient pas lu. Ну, это же будет спойлер для тех, кто еще не читал. Mais je vais vous dire quelque chose. Lorsque je suis allé fouiller dans les archives à Vilnius, dans ce registre des habitants du numéro 16 de la rue Grande Poulanka. Хочу вам все-таки кое-что рассказать, потому что когда вот я поехал в Вильнюс, пришел в архив, попросил список жителей дома номер 16 по улице Большая Погулянка. Eh bien, je voyais les noms de tous les habitants de l'immeuble. Et il y avait à peu près 350 habitants dans l'immeuble, et la moitié étaient juifs. И я посмотрел список всех жителей, там было порядка 350 человек, и порядка половины из них были евреи. Je savais qu'ils étaient juifs parce qu'il y avait marqué le nom, le prénom, la profession, la date de naissance, le lieu de naissance, et puis la confession. Et la confession, souvent, c'était marqué ZYD, Zid, qui veut dire Zidowski en polonais, qui veut dire juif. И как я понял, что они евреи, но просто на самом деле это было написано, было указано их имена, фамилии, род деятельности, занятий и их религия, евреи. Et moi, je regardais donc les noms de famille, et c'est là que j'ai trouvé Katsev Roman et Katsev Mina, donc Romain Gary et Mina Katsev, sa mère. Я смотрел списки жильцов, и тут-то как раз я обнаружил, что Ромен Кацев и Мина Кацев действительно жили в этом доме. Et à un moment, je vois P-I-E. И тут я вижу три буквы П и Э. Et P-I-E, donc c'est le début du nom de Piekielny. Это же начало, это же первые буквы фамилии Пекельной. Et donc, je me dis, ça va être Piekielny. Et puis, je lis la suite du nom, et c'était Piekiewicz. И я читаю продолжение, думаю, это же будет Пекельный, а там написано Пикевич. Et Piekiewicz, c'était le nom d'une jeune fille qui avait à peu près 20 ans lorsqu'elle vivait dans l'immeuble où vivait le petit Romain Gary. И на самом деле это была фамилия девушки, которой на тот момент было 20 лет, которая жила в том самом доме, где и жил будущий Роман Гари. Donc, qui avait une vingtaine d'années entre 1921 et 1925 et qui donc devait avoir 15 ans de plus, donc il y avait peut-être 35 ou 40 ans lorsque la guerre a éclaté. Которая лет на 15 была старше самого Ромена Гари, вот порядка 20 лет ей должно было быть между 21 и 25 годом, то есть ей лет было 35, когда началась война. Et quand on sait que 99% des juifs de Vilnius ont été assassinés par les nazis, когда мы знаем, что 98% евреев Вильнюса были уничтожены нацистами,
eh bien, on a de bonnes raisons de penser que Elena Pietkiewicz, puisque son prénom était Elena, a connu le même sort que tous ces juifs. Мы можем с легкостью предположить, что Елена Питкевич, так ее звали, ее постигла та же участь. Et que son corps s'est retrouvé dans une fosse commune à quelques kilomètres de Vilnius, dans la forêt de Ponar. И что, skорее всего, ее тело покоится в рве, в лесу Пона, около Вильнюса. Eh bien, que Piekielny ait existé ou non, je ne sais pas. Не знаю, существовал ли на самом деле господин Пекельный. Mais en revanche, qu'Elena Pietkiewicz ait existé, j'en suis sûr. Но я точно знаю, что Елена Питкевич действительно существовала. Et parce que je suis parti à la recherche de ce personnage qui peut-être est un personnage de fiction, eh bien, aujourd'hui, à Moscou, en 2019, nous sommes en train de prononcer le nom d'Elena Pietkiewicz, qui, elle, était une vraie personne. И вот как раз благодаря тому, что в какой-то момент я решила провести исследование о жизни вот этого человека Пекельного, который, может быть, существовал, может быть, и не существовал, но благодаря этому мы сейчас произносим имя Елены Питкевич, которая существовала на самом деле. Et moi, je crois que ce qui pourrait me faire le plus plaisir au final avec ce livre que j'ai écrit, qui est en quelque sorte un, comment on dit, vous savez, quand un spin-off, tu sais ce que c'est un spin-off? Dans les séries, c'est quand tu as quand tu regardes une série et que tu prends un personnage secondaire d'une série pour en faire une autre série. Tu vois ce que c'est? Un spin-off. Ну, может быть, тут знает аудитория, что такое спин-офф. Это когда вы смотрите сериал, и вам как-то очень сильно нравится какой-нибудь второстепенный персонаж, и вы решаете его сделать главным персонажем какого-нибудь другого сериала. И вот чтобы мне понравилось, чтобы вот... Да? Qu'est-ce qui te ferait plaisir? Eh bien, en quelque sorte, on peut considérer qu'un certain Monsieur Pegani est un spin-off de La Promesse de l'Aube, puisque j'ai pris un personnage secondaire de La Promesse de l'Aube pour en faire le personnage principal d'un livre. То есть можно сказать, что как раз этот господин Пекельный, он вот как раз это вот и есть этот процесс спин-офф, то есть он был второстепенным персонажем в книге Ромена Гари, а в моей книге он стал главным персонажем. Eh bien, je crois que ce qui me ferait le plus plaisir, c'est qu'un jour, quelqu'un fasse un spin-off d'un certain Monsieur Piekielny avec Elena Pietkiewicz et parte à la recherche d'Elena Pietkiewicz et cherche à savoir qui elle était, comment elle a vécu, comment elle est morte, et fasse un livre qui s'appellerait Une certaine Elena Pietkiewicz. Я был бы счастлив, если бы кто-то решил заняться исследованием судьбы вот этой самой Елены Питкевич, чтобы кто-то решил узнать побольше о ее жизни и сделал бы ее, которая второстепенный персонаж моей книги, чтобы кто-то сделал ее главным персонажем какой-то книги другой. Может быть, у кого-то есть вопросы к автору? А знаете, Франсуа Анри, что мне доставило больше всего хлопот в переводе? Это название вильнюсских улиц. Дело в том, что Вильнюс — это город, где существовали всегда 3 языка: литовский, польский и русский. И даже сейчас я в этом убедилась, когда я спрашивала, как мне вернуться домой. Я должна была говорить «Жверина», «Зверинец» и еще как-то, чтобы меня наконец поняли, где я живу. И вот было не очень понятно, чего придерживаться для того, чтобы переводить эти улицы. Мне дали такой большой справочник улиц, где они были названы на 3 языках. И все улицы, которые вы там называли, я пыталась их найти старательно. Одну не нашла, которая называлась Rue du Calvaire или что-то в этом духе, потому что она по-разному тоже. Можно было несколько кандидатов на эту улицу найти. Это была и Голгофская улица, потому что Кальвер — это Голгофа, это были еще какие-то. И, в общем, в результате в одном месте вы увидите, мне просто пришлось поставить сноску о том, что название улиц в этом месте цитируется вот по такой-то книге. И уже пусть это будет не на моей совести, а на совести того, кто издал эту книгу. А это была книга Аврома Суцкевера. Alors, il faut dire que pour compliquer encore la tâche des traducteurs, la plupart des rues de Vilnius ont changé de nom. Ну и чтобы еще вообще сделать работу переводчиков совершенно невыносимой, я еще должен сказать, что в Вильнюсе многие улицы поменяли название. Et aujourd'hui, la rue Grande Poulanka, Wielka Poulanka, elle s'appelle la rue Jono Basanavičius. И улица Большая Погулянка сейчас называется улица Jono Basanavičius. Да, Йонаса Базанавичуса.
Et pour compliquer encore plus la tâche de tout le monde, les numéros ont changé. А чтобы еще вообще еще больше усложнить жизнь вообще всем, кому только можно, названия домов, номера домов тоже Et поменялись. le 16 de la rue Grande Poulanka, donc celui qui se trouve dans la promesse de l'Aube, se trouve aujourd'hui au numéro 18 de la rue Yono Bazanavicius. И вот дом, который вообще-то на самом деле был домом номер 16 по улице Большая Погулянка, сейчас стал домом номер 18. Вот по вот этой новой улице. Sauf que la plaque commémorative a été placée au numéro 16 de la rue Yono Bazanavicius, qui à l'époque était le 14 de la Wielka А Poulanka. вот памятная доска висит на доме 16 сейчас, который в то время был домом номер 14. Et moi, quand j'ai vu cette plaque commémorative, И когда я увидела эту памятную доску, eh bien, je suis rentré dans la cour de l'immeuble. я вошел во дворик этого дома. Et là, je regardais tous ces appartements, je regardais cet immeuble, et je me disais, oh, c'est dans un de ces appartements qu'a vécu Romain Gary avec sa mère. Я смотрела на все эти квартиры, и я думала, вот где-то здесь точно жил Роман Гарри со своей мамой. Et j'imaginais le petit Romain comme ça, jouer dans la cour. Je l'imaginais rencontrer Monsieur Piekielny en 1921. Я думала, ну вот здесь же, в этом дворе в 1921 году маленький Ромен и играл-то, вот именно тут и здесь он как раз и встретился с господином Пекельным. Et des mois plus tard, lorsque je suis retourné à Vilnius et que j'ai visité Vilnius avec Dalia Epstein, А вот уже когда через несколько месяцев я опять вернулся в Вильнюс, и уже мне как раз по нему экскурсию провела Далия Эпштейн. eh bien, nous arrivons devant l'immeuble et je m'apprête à entrer dans la cour. Elle me dit, mais c'est pas là. И мы как раз подходим к этому дому, я уже собираюсь во двор войти, она мне говорит, подожди, это не здесь. Elle me dit, c'est dans l'autre immeuble juste à côté que vivait Romain Gary. Роман Гарри жил в другом доме, чуть-чуть дальше. Et donc moi, la cour de l'immeuble des voisins, je pensais que c'était celle de l'immeuble de Romain Gary. А я-то думал, что он-то жил в этом дворе. Et du coup, je suis toujours très ému quand je passe devant l'immeuble des voisins. Поэтому пока вот сейчас вот я все равно вот волнение меня охватывает, когда я прохожу мимо дома вот соседского. Mais l'immeuble de Romain Gary ne me fait absolument rien. А настоящий дом Романа Гарри вот никаких чувств у меня не вызывает. Parce que j'ai projeté mon imaginaire dans l'immeuble des voisins. Потому что мечтал ты и воображал вот эту вот жизнь Романа Гарри-то в том дворике, в том доме. Donc voilà, qui est vraiment éminemment compliqué, non seulement pour l'écrivain, mais en plus encore pour le traducteur. Поэтому, конечно, да, писать о Вильнюсе очень сложно и для писателя, и еще сложнее для переводчика. Можно я спрошу? Une question. Скажите, а что вы сейчас пишете, если это не тайна? J'écris sur... Je peux faire un alexandrin? Сейчас будут стихи. Сейчас расскажу, о чем я вам прочитаю стихотворение. Sur l'indicible émoi d'un amour impossible. Sur l'indicible émoi. Émoi, émotion. Ouais. О несказанном, невыразимом волнении, sur l'indicible émoi d'un amour impossible. Невозможной любви. Donc j'écris sur une histoire d'amour. Это я пишу об истории любви. Plutôt de passion. Страсти. Que l'on m'a raconté. Которую мне рассказали. Et qui est très très romanesque. Очень она способствует тому, чтобы о ней написать роман. Et j'ai beaucoup de mal à parler de ce livre, mais c'est là-dessus que je suis en train d'écrire. Сложно мне говорить сейчас, рассказывать об этой книге, но вот я сейчас над ней работаю. Ah non, alors c'est une histoire qui se passe au XXIe siècle. C'est une histoire qui se passe au XXIe siècle, mais dans laquelle Arthur Rimbaud et Paul Verlaine jouent un rôle très important. В 21 веке происходит история, вот Артур Рембо и Поль Верлен важную роль играют в ней. Расскажите, пожалуйста, про ваши предыдущие книжки, которых еще нет по-русски. Alors, il y a un premier livre qui s'appelait Tu montreras ma tête au peuple, donc l'impératif. Ты покажешь мою голову народу,
Это название первой книги. «Покажи мою голову народу», да. Et le titre est tiré d'une phrase que Danton a prononcée sur l'échafaud. Donc Danton, c'est ce révolutionnaire français. Tu montreras ma tête au peuple, elle en vaut la peine. Эту фразу сказал Д'Антон на эшафоте. «Покажи мою голову народу, она того стоит». Et donc Danton est guillotiné et le bourreau brandit la tête par les cheveux et la montre au peuple. И, собственно, так все и случилось. Д'Антону отрубили голову на гильотине, и палач взял его голову и показал народу. Et c'était une tradition pendant la Révolution française de ramasser la tête au fond du panier et de la brandir par les cheveux. То есть это была такая традиция во время французской революции брать голову из корзины, отрубленную голову, и показывать ее всем присутствующим. Ce qui évidemment posait problème lorsque les condamnés à mort étaient chauves et il fallait brandir leur tête en la tenant par l'oreille. Что, конечно, усложняло немного жизнь, когда приговоренные к смерти были лысыми, потому что тогда приходилось голову брать за ухо. Et dans ce livre, eh bien, j'ai voulu brosser les portraits de quelques hommes et de quelques femmes qui ont connu le léger souffle d'air frais. Et je vous expliquerai pourquoi je dis le léger souffle d'air frais. И я все-таки вот в этой книге я хотела рассказать историю некоторого количества мужчин и женщин, которые познали легкое дыхание свежего воздуха. Puisque quand le docteur Guillotin, qui est l'inventeur de la guillotine, qui lui a donné son nom, a présenté son projet de machine devant l'Assemblée nationale, il a dit c'est une grande avancée. C'est à peine si les condamnés à mort ressentent quelque chose, ils ne ressentent sur la nuque qu'un léger souffle d'air frais. Потому что, почему такая фраза? Потому что когда доктор Гийотен показывал свое изобретение во французском парламенте, в ассамблее, он сказал, слушайте, ну вообще отличная вещь, потому что приговоренные к смертной казни, ну практически ничего не почувствуют. Все, что они почувствуют, это легкое дуновение ветерка. Et mon deuxième livre, celui qui a donc précédé Piekielny, c'est un roman, une biographie romancée d'Évariste Galois, qui est un mathématicien de génie mort à l'âge de 20 ans. Pardon. Évariste Galois. Voilà. Спасибо большое. Вот это была вторая книга, которую я написал перед историей о господине Пекельном. Это была биография Évariste Galois, который погиб. Et donc il est mort Un grand mathématicien, un génie. qui est mort en duel, comme Pouchkine, quelques années avant Pouchkine. За несколько лет до смерти Пушкина он погиб. Et qui a été tué par un de ses amis. Один из его друзей его убил Et на alors, дуэли. ce qui est intéressant, c'est que la veille du duel, eh bien, Galois a passé sa nuit à écrire son testament mathématique. И что самое интересное, что вот в ночь перед дуэлью Галуа писал свое завещание, математическое завещание. Donc c'est une longue lettre qui fait une dizaine de pages, Длинное письмо на 10 страниц, qui a été publiée 15 ans après sa mort, которое опубликовали только через 15 лет после его смерти. qui a été comprise 40 ans après sa mort, И которые вообще поняли, что он там написал только через 40 лет после его et qui смерти. a révolutionné l'algèbre. И которое произвело настоящую революцию в алгебре. Puisque pour ceux qui connaissent les mathématiques, Galois est le fondateur de la théorie des groupes. Alors je ne sais pas comment dire. То есть для тех, кто знает математику, Галуа — основатель теории групп. Et alors, il n'a vécu que 20 ans, mais lui aussi a eu une vie très romanesque. 20 лет он только прожил, но его жизнь тоже так и просилась на странице романа. Puisqu'il a connu le poète Gérard de Nerval, il a connu l'écrivain Alexandre Dumas. Он знал и Жерара де Нерваля, поэта, и Александра Дюма. Il a passé 6 mois de sa vie en prison. 6 месяцев своей жизни он провел в тюрьме. Il a révolutionné les mathématiques. Он произвел революцию в Il математике, est tombé amoureux d'une jeune fille. влюбился в юную девушку, Il s'est battu en duel. бился на дуэли. Et il est mort 24 heures plus tard dans les bras de son frère, après lui avoir dit cette dernière phrase que je trouve très belle: ne pleure pas, j'ai besoin de tout mon courage pour mourir à 20 ans. И он умер, когда он умирал уже после дуэли, на руках у своего брата. Он сказал ему очень красивую фразу: «Не плачь, потому что мне сейчас понадобится вся моя смелость, чтобы умереть вот так вот в 20 лет». Тогда еще спрашиваю. Бонсуар. В книге, кроме основных персонажей, да, кроме Ромена Гори, кроме господина Пекельного, такой еще, как если красной нитью был Пекельный, то пусть будет синей нитью Гоголь. И, собственно, Гоголь — это, не знаю, это он такой
point, да, который раскрывает, собственно, всю тайну Пекельного. Вот. В связи с чем вопрос? Какая литература, в принципе, вас вдохновляет? Да, потому что Гоголь, он является таким вдохновителем вот этой книги. А в других ваших книгах что это было? Oui, merci pour votre question, c'est une excellente question. Спасибо за вопрос, отличный вопрос. Gary était très inspiré par Gogol, il l'a répété dans plusieurs interviews. На Гарри действительно Гоголь оказал очень большое влияние, и сам Гарри об этом много раз говорил в своих интервью. Et moi, de Gogol, je n'avais lu que les âmes mortes. Когда я начинал работать над книгой, из всего Гоголя я читал только «Мертвые души». Et d'ailleurs, je me souviens avoir dit à un ami, j'ai terminé les âmes mortes, Gogol ne peut pas en dire autant. И я помню, сказал, когда дочитал уже эту книгу своему другу, ну все, я закончил «Мертвые души», сам бы Гоголь так бы не сказал. Vous savez, les âmes mortes, la deuxième partie est inachevée. En tout cas, il Потому a что brûlé la deuxième partie. вторая часть, Гоголь бы не мог так сказать сам, я закончил «Мертвые души», потому что он их не закончил. J'avais lu également les nouvelles de Gogol. Я читала повести Гоголя. Mais je ne connaissais rien du théâtre de Gogol. Но о его театре я ничего не знала, о его драматургии я ничего не знал. Je ne connaissais pas du tout le Révisor. «Ревизора» я не читал. Qui, je sais aujourd'hui, est une pièce très connue en Russie. Сейчас я знаю, что это очень известная пьеса в России. Moi, je n'en avais jamais entendu parler. C'était un sujet qui lui a été soufflé par Pouchkine, d'ailleurs. Ну, я ничего об этом не знал, а ведь это Пушкин ему эту историю подсказал. Et un jour, je suis allé voir au théâtre le Révisor de Gogol dans un théâtre parisien. И однажды в Париже я пошел в театр, чтобы посмотреть пьесу Гоголь «Ревизор». Et alors, je ne veux pas en dire plus pour ne pas dévoiler un peu l'intrigue pour ceux qui n'ont pas lu, mais j'ai compris ce jour-là que peut-être Gary avait été très inspiré par Gogol. Не буду дальше рассказывать, чтобы не портить удовольствие тем, кто будет читать книгу, но вот в тот день, когда я был в театре, я понял, что действительно Гоголь в очень большой части, очень сильно вдохновил Гарри. Mais moi, ça n'est pas un auteur j'aime beaucoup Gogol, mais ça n'est pas un auteur qui a compté pour moi autant qu'il a pu compter pour Gary. Мне Гоголь очень нравится, но на меня, конечно, он не такое сильное влияние оказал, как на Гарри. D'autant que, je ne sais pas pourquoi, enfin ça c'est vraiment un goût personnel, mais moi tout ce qui est de fantastique m'énerve en littérature. На самом деле, не знаю даже почему, это вот мое личное мнение, но вот меня фантастика в литературе, мне это совсем не нравится, меня это нервирует. Donc le nez, par exemple le nez de Gogol. Вот нос Гоголя. Je suis en train d'émettre des réserves sur un des plus grands écrivains russes en Russie. C'est peut-être pas une bonne idée. Не, я понимаю, что сейчас я, может быть, может, это не лучшая мысль критиковать великого русского писателя в России. Mais en revanche, je trouve qu'une des principales qualités de Gogol est une qualité qui est assez peu partagée dans la littérature en général. C'est qu'il est très drôle. Ну, вот то, что мне действительно в Гоголе нравится, и вот эта черта, она не очень-то свойственна многим писателям, это то, что он очень смешной. Et Gary, lui aussi est un écrivain qui est très drôle en dépit des sujets très tragiques qui sont les siens. И Гарри тоже очень весело читать. Это тоже смешной писатель, хотя темы он затрагивает очень трагические. Gary disait que l'humour est l'arme blanche des hommes désarmés. Гарри говорил, что юмор — это оружие безоружных. Et je crois que cet humour, il l'a sans doute tiré en partie de sa lecture assidue de l'œuvre de Gogol. И, возможно, как раз истоки юмора Гарри следует искать в творчестве Гоголя. Mais moi, les écrivains qui m'ont le plus influencé sont des écrivains plutôt de langue française. На меня, конечно, большее влияние оказали французские писатели, которые писали на французском. Évidemment, je peux citer des noms, mais je ne suis pas sûr qu'ils soient très connus en Russie. Могу назвать фамилии, не уверен, что они очень известны в России. Bon, là, du coup, tu n'as pas besoin de traduire, mais Emmanuel Carrère, Pierre Michon, Patrick Modiano, qui a eu le prix Nobel de littérature. Пьер Мишон, Патрик Модиано, лауреат Нобелевской премии по литературе. Jean Echnoz, Annie Ernaux, voilà, quelques écrivains parmi les écrivains contemporains qui ont eu une influence sur la façon dont j'écris et sur ma manière d'envisager la littérature. Вот эти современные писатели действительно повлияли на мою манеру писать, на мой стиль. Et là, j'ai une blague que j'ai racontée encore 18 fois en quelques jours
à Moscou et à Rostov-sur-le-Don. И вот я хочу вам рассказать одну веселую историю, которую я уже, правда, тоже 18 раз уже рассказывала и в Ростове, и в Москве. C'est quelque chose qui m'est vraiment arrivé, mais j'aime bien raconter cette histoire. Je me suis retrouvé à la radio en France. Я однажды пришел на радиопередачу во Франции. Et j'étais invité avec un auteur qui s'appelle Pierre Bayard et qui est l'auteur d'un livre qui s'appelle L'énigme Tolstoïevski, dans lequel il imagine que Tolstoï et Dostoïevski sont un seul et même écrivain. И другим гостем на этой радиопередаче был французский писатель Пьер Бояр, который написал книгу «Загадка Толстоевского», в которой он предполагал, что, возможно, Достоевский и Толстой — это был один и тот же писатель. Et donc, bien sûr, nous avons beaucoup parlé de littérature russe. И, конечно, мы очень много говорили с Пьером Бояром о русской литературе. Et en particulier de la littérature classique, donc les noms de Tolstoï, de Dostoïevski, de Gogol, de Lermontov, de Solzhenitsyn, de Pushkin ont été cités. И, конечно, мы говорили в основном о классической литературе, о Пушкине, о Лермонтове, о Гоголе, о Толстом и Достоевском. Et à un moment, l'animateur de radio m'a demandé si je connaissais, si je lisais des écrivains russes contemporains. В какой-то момент ведущий спросил меня: ну а с современной русской литературой вы знакомы? Moi, j'ai un peu honte de le confesser, mais j'ai lu très peu de littérature russe contemporaine. J'ai lu un peu Svetlana Alexievitch, qui est biélorusse. J'ai lu un peu Édouard Limonov, qui est connu en France grâce à la biographie d'Emmanuel Carrère. Мне немного стыдно в этом признаваться, но не очень я хорошо знаком с современной русской литературой, знаком с творчеством Светланы Алексеевич. Но это белорусский автор. Знаю Эдуарда Лимонова, который вновь обрел известность во Франции благодаря биографии Эммануэля Каррера. Вот их я читал. Mais enfin, j'ai lu très peu de littérature russe et je compte me rattraper un jour. Но вот русской литературы я читала действительно мало, хотя я думаю, еще наверстать это упущенное. Mais je ne voulais pas passer pour un con comme ça à la radio. Но я не хотела, чтобы на радио все подумали, что ну я как бы такой дурак, ничего не читал. Et comme je connais très bien le hockey sur glace, puisque j'ai été joueur de hockey professionnel. И я очень хорошо знаком с русскими хоккеистами, потому что в течение 10 лет я профессионально играл в хоккей. Eh bien, j'ai dit oui, j'ai beaucoup lu Alexander Ovechkin, Yevgeny Malkin, Sergei Fedorov. Я сказала, ну, конечно же, я читал вообще Александра Овечкина, Малкина, Федорова. Et l'animateur était très impressionné tout à coup de ma connaissance de la littérature russe contemporaine. И, конечно, мои глубокие познания современной русской литературы произвели большое впечатление на ведущего. Et j'ai fait un éloge dithyrambique du dernier roman d'Alexander Ovechkin. И я просто превознес до небес последний роман Александра Овечкина. Et certains auditeurs de cette station ont écrit pour demander quel est déjà le titre du roman d'Alexander Ovechkin. И потом уже читатели писали в комментариях к этой передаче: так, напомните, пожалуйста, как там назывался этот роман Овечкина? Et alors, je ne sais pas ce qu'il en est en Russie, mais en tout cas en France, grâce à moi, Alexander Ovechkin est considéré comme un des plus grands écrivains russes contemporains. Я, конечно, не знаю, как дела обстоят в России, но во Франции Александр Овечкин теперь считается одним из известнейших русских писателей современных. Хочу сказать, что, кстати, эта книжка про Толстоевского только что вышла по-русски в тексте. В издательстве «Текст». Так что, если кому-то интересно, ее можно купить. Oui, j'ajoute juste un mot sur Pierre Bayard, qui est un universitaire et qui écrit comme ça des livres que je trouve tout à fait remarquables. Et l'un de ses plus grands succès était un livre qui s'appelait « Comment parler des livres que l'on n'a pas lus ». Пару слов о Пьере Бояре, университетском преподавателе. Вот его самая знаменитая книга — это была «Как говорить о книгах, которые вы не читали». Et évidemment, beaucoup de gens, et notamment les Américains, l'ont acheté en espérant trouver la clé pour parler des livres que l'on n'a pas lus. И, естественно, огромное количество американских читателей купили эту книгу, чтобы понимать, все-таки, как говорить о книгах, которые вы никогда не читали. Et en vérité, quand vous lisez ce livre de Pierre Bayard, eh bien, vous apprenez des tas de choses sur la littérature, mais absolument pas à parler des livres que vous n'avez pas lus. Просто на самом деле, когда вы читаете книгу Пьера Бояра, вы огромное количество всяких интересных вещей узнаете о литературе, а совсем не о том, как вообще говорить о книгах, которые вы не читали. Et c'est pareil pour l'énigme Tolstoïevski, c'est vraiment une réflexion très profonde et très drôle sur la littérature russe, et vraiment je vous encourage à vous procurer cet ouvrage. И вот эта вот самая книга про Толстоевского, это тоже просто такая обманка, это название. На самом деле это очень глубокое размышление о русской литературе, при этом очень легкое, очень веселое, смешное, и я вам прям очень рекомендую его прочитать. Pardon.
Здравствуйте, у меня вот такой вопрос. Что вас сподвигло написать вашу первую книгу? То есть это какая-то страсть в течение вашей жизни, вот именно к такому творчеству, или вы внезапно как-то решили, вас осенило, я не знаю, почему вы начали писать? Ma passion, moi, c'était le hockey sur glace. J'ai commencé à y jouer à l'âge de 5 ans. Et à 18 ans, eh bien, j'ai décidé de devenir professionnel. À l'âge de 17 ans? 18. 18. На самом деле, вообще, моей главной страстью всю жизнь это был хоккей на льду. Вот в 5 лет я начала играть в хоккей. В 18 лет я решила стать профессиональным хоккеистом. Mais ma mère tenait absolument à ce que je fasse en parallèle des études. Et alors, j'ai regardé la fac qui était la plus proche de la patinoire, et c'était la fac de droit. Ну, мама очень хотела, чтобы я все-таки получила высшее образование, но тогда я посмотрела, какой факультет ближайший к стадиону. Это был юридический факультет, но я, в общем, туда и подала документы. Et je suis rentré en fac de droit, et au bout de quelques mois, eh bien, je m'y suis un peu ennuyé. Et donc, j'ai poussé la porte d'une bibliothèque. Ну и через пару месяцев учебы на юридическом факультете мне что-то как-то скучно стало, и я пошел в библиотеку. Et j'ai pris l'un des plus gros livres que j'ai trouvé qui s'appelle Belle du Seigneur, qui peut-être est la plus belle histoire d'amour de la littérature française. И я взял самую толстую книгу, может быть, это вообще одна из самых прекрасных историй о любви во французской литературе. La Belle du Seigneur, c'est qui l'auteur? Albert Cohen. Альбер Коэн, красавица. По-русски как-то есть перевод русский, кажется, называется «Любовь властелина». Спасибо. Да, «Любовь властелина», Альбер Là, tu es en Коэн. train de dire en russe. Ah oui, en russe, ça existe, oui. Et alors, je commence à lire Belle du Seigneur, et je lis comme ça, descendu de cheval, il allait le long des noisetiers, des églantiers, suivi des 2 chevaux que le valet d'écurie tenait par les rênes, allait dans les craquements du silence, torse nu sous le soleil de midi, allait et souriait, étrange et princier, sûr d'une victoire. À 2 reprises, hier et avant-hier, il avait été lâche et il n'avait pas osé. Aujourd'hui, en ce premier jour de mai, il oserait, et elle l'aimerait. Dans la forêt, aux éclats dispersés de soleil immobile, forêt d'antique et froid. Allez, démerde-toi pour traduire ça maintenant. Et donc, je lis ce livre qui fait 1111 pages, que je n'ai malheureusement pas le temps de toutes vous réciter ce soir. Нет, у меня, к сожалению, времени вам всю книгу наизусть прочитать. Et je le referme. Я закрываю эту книгу. Et je me suis dit en le refermant, c'est ce que j'ai envie de faire. И я ее закрываю и говорю, ну вот я вот это хочу, вот я этим хочу заниматься. Et j'avais 18 ans et j'ai commencé à écrire. Мне было 18 лет, вот так я начал писать. J'ai écrit un très gros roman pendant 4 ans. 4 года я писала один роман. Au bout de 4 ans, j'ai envoyé à toutes les maisons d'édition de Paris. Потом я его отправила во все издательские дома Парижа. Et en échange, eh bien, j'ai reçu toutes leurs lettres de refus. И получила огромное количество писем, в которых мне говорили, извините, нам не надо. Et puis, je suis très heureux que ce roman ait été refusé, puisqu'il était très, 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 très mauvais. Но я на самом деле очень рад, что его этот роман так и не опубликовали, потому что действительно роман был не очень. Et pourquoi il était mauvais? Parce que j'ai découvert la littérature tardivement. J'ai découvert vraiment la littérature à 18 ans. Alors j'avais lu quelques livres avant, mais vraiment j'ai commencé à lire à 18 ans. И на самом деле, почему он был плохой? Это потому что я толком читать-то начала в 18 лет. Нет, ну, конечно, я до своих 18 тоже пару книг прочитал, но вот по-настоящему читать я начала только в 18. Et je disais tout à l'heure aux lycéens du lycée français de Moscou que parfois on me demande des conseils pour écrire. И вот я недавно встречался с французскими школьниками в французском лицее, и вот у меня иногда спрашивают какие-то советы, просят дать, как вообще писать, начать. Et Somerset Maugham, qui est un écrivain américain, disait il y a 3 règles à suivre pour écrire un grand roman. И мой им говорил, что на самом деле есть 3 правила, которым нужно следовать, чтобы написать роман. Il ajoutait malheureusement personne ne les connaît. А потом он добавил, ну, на самом деле, к сожалению, их никто не знает. Et en vérité, moi je crois qu'il y en a une à suivre, c'est de lire. А я считаю, есть вот одно единственное правило, которому имеет смысл следовать, это читать, самому читать. Et donc Borges, ce grand écrivain argentin, disait certains se flattent des livres qu'ils ont écrits. Pour ma part, je suis fier de ceux que j'ai lus. Борхес говорил, что некоторые гордятся книгами, которые они написали, а я горжусь книгами, которые я прочитал. Et je crois que c'est vraiment une phrase que moi je pourrais faire mienne, et je suis plus fier d'avoir lu La promesse de l'aube que d'avoir écrit un certain monsieur Pekelny. И на самом деле я тоже могу я совершенно точно так же могу произнести эту фразу, она и меня точно так же касается. И я в большей степени горжусь тем, что я прочитала «Обещание на рассвете», чем тем, что я написал книгу о господине Пекельном. Et on n'écrit jamais ex nihilo, on n'écrit jamais à partir de rien. Вы никогда, когда вы пишете, вы никогда не пишете с чистого листа. Et tous les écrivains, tous les vrais écrivains,
sont le fruit, certes, de leurs expériences, mais avant tout de leur lecture. И на самом деле каждый писатель, конечно, он пишет, основываясь на собственном опыте, но в первую очередь он основывается на тех книгах, которые он сам прочитал. Et je ne connais pas un grand écrivain qui ne soit pas un grand lecteur. Нет, не знаю ни одного великого писателя, который бы не был еще и настоящим читателем. Alors sans doute qu'il en existe, mais il y a toujours des exceptions aux règles. Может быть, конечно, и существуют, и дать исключения из правил. Вот когда автор пишет книги, там, 2-4 года, когда он начинает, он один человек, когда он заканчивает, он другой человек. И как он сохраняет себя как автора в течение написания, создания книги? Как он проходит через трудности, кризисы, в общем, как он вообще на этом пути себя чувствует? J'ai peur de répondre un peu à côté de la question. Je ne sais pas si je l'ai bien comprise. En tout cas, je ne sais pas si j'ai de bonnes réponses. Не уверен, что у меня есть хороший ответ на этот вопрос. Oui, mais évidemment, donc je crois que parmi toutes les vertus, la principale pour l'écrivain est la ténacité. Главное — это упорство для писателя, настойчивость, упорство. Вот это то, что важнее всего. Parce que je crois qu'on est tous capables d'écrire un vers qui soit aussi beau que les vers de Pushkin ou de Rimbaud. Мы все можем написать один стих, который будет так же прекрасен, как у Пушкина или у Римбо. On est tous capables d'échafauder dans notre esprit une histoire. Мы все можем сочинить историю. On est tous capables d'écrire une très bonne première phrase. Можем все написать какую-нибудь великолепную первую фразу. Mais c'est une chose d'être capable d'écrire un vers comme Pushkin ou Rimbaud, c'est une chose d'être capable d'échafauder une histoire en esprit ou d'écrire une première phrase, c'en est une autre de les aligner les unes après les autres et de faire 250 pages. Но одно дело одну такую фразу написать, а другое дело написать 250 страниц и вот связать все эти фразы одну с другой. Et de plus en plus, je réalise, à mesure que j'écris des livres, que vraiment l'une des qualités principales de l'écrivain, c'est vraiment sa ténacité, sa pugnacité. И вот чем больше я пишу, тем больше я убеждаюсь в том, что действительно для писателя это главное упорство. C'est de se remettre à l'ouvrage chaque jour. Писать каждый день, работать каждый день. De passer beaucoup de temps sur ces phrases. Очень много времени уделять каждой фразе. Et ce matin, j'avais une interview que Ina a traduite, et donc elle connaît déjà ce que je vais dire, mais je racontais cette histoire d'Oscar Wilde, à qui un ami lui demande ce qu'il a fait de sa journée. Et Wilde répond: je suis épuisé. Ce matin, j'ai passé ma journée à corriger un de mes poèmes. Ce matin, j'ai retiré une virgule, et cet après-midi, je l'ai remise. Есть такая история об Оскаре Уайльде, как-то его спросили, как ты себя чувствуешь. Он говорит: я смертельно устал. Ну, от чего же ты устал? Ну, потому что вот я целый день правил свой роман, и вот утром я решил все-таки вот одну запятую убрать, а во второй половине дня я все-таки решила ее поставить обратно. Et vous connaissez Cyrano de Bergerac? Ça vous dit quelque chose? Вы, конечно же, все знаете Сирано де Бержерака. Notre réviseur français, en quelque sorte. Наш французский C'est l'une ревизор. des pièces les plus jouées en France. Одна C'est la pièce la plus jouée en из France. самая популярная пьеса во Франции. Чаще всего ее играют в театрах. Lorsqu'on propose à Cyrano de changer quelques-uns de ses vers dans ses poèmes, il dit: impossible, monsieur, mon sang se coagule à l'idée qu'on y peut changer une virgule. Вот. И когда у Сирано спрашивают, может быть, можно там поменять что-то в твоих стихах, он говорит: нет, это невозможно, потому что у меня кровь сворачивается при мысли о том, что можно поменять запятую. Просто запятая, вот это сворачивается, они как бы в рифму звучат. Et lorsqu'on lit le premier poème des Fleurs du Mal, lorsqu'on lit les épreuves corrigées des Fleurs du Mal de Baudelaire, traduit parce que ça va être compliqué après. И когда вы читаете «Цветы зла», когда вы читаете «Черновики» Бодлера, Eh bien, il y a les épreuves corrigées. когда вы уже правку, исправленные в его... Eh bien, il y a un vers qui est ces monstres glapissants, hurlant, grognant, rampant, virgule, dans la ménagerie infâme de nos vices. Ces monstres, так, эти чудовища. Glapissant, hurlant, grognant.
Орущие, кричащие, вопящие, virgule, запятая. dans la ménagerie infâme de nos vices. On s'en fout de la phrase. peu importe. В скотном в кормушке. Et Спасибо, да, в гнусном зверинце наших пороков, да, Et это надо прям знать. le Да. correcteur des fleurs du mal avait retiré la virgule. И вот как бы корректор убрал запятую. Et lorsqu'on regarde les épreuves corrigées, eh bien, on voit que Baudelaire rétablit la virgule. И вот когда мы смотрим уже, что правку Бадлера, мы видим, что он ту запятую поставил на место. Et dans la marge, il note « Je tiens absolument à cette virgule » et il souligne absolument. И на полях он написал: я настаиваю на сохранении этой запятой. Et И подчеркнуто. Et Cioran, ce grand écrivain roumain de langue française, disait « Je rêve d'un monde où l'on mourrait pour une virgule ». Cioran, французский писатель румынского происхождения, говорил: я мечтаю о мире, где можно было бы умереть за запятую. Et je crois que seuls sont véritablement écrivains ceux qui rêvent d'un monde où l'on mourrait pour une virgule. Вот мне кажется, настоящий писатель — это тот писатель, который мечтает о мире, где можно умереть за запятую. Et donc, ça prend du temps d'écrire un livre. Si on peut prendre du temps, autant de temps que Oscar Wilde sur sa virgule, si elle peut nous importer autant que Baudelaire, si on rêve d'un monde où on meurt pour une virgule, eh bien, il faut vraiment de la ténacité pour aller jusqu'au bout du livre. Поэтому действительно, конечно, если так относиться к работе, так относиться к книге, как Оскар Уайльд, как Бадлер, разумеется, вам нужно очень много времени для того, чтобы книгу написать, и вам нужно очень большое упорство. Et certes, la vie nous traverse, puisque tout conspire à ce que l'écrivain n'écrive pas. Все вас склоняет к тому, чтобы вы не писали. À commencer par les rencontres littéraires. Вот, например, литературные встречи. Et souvent, la vie se transforme en aventure administrative. И часто ваша жизнь вообще становится каким-то административной гонкой, административным приключением. Eh bien, je crois que vraiment le plus difficile est de continuer à avancer, coûte que coûte, virgule après virgule, phrase après phrase, page après page. Поэтому самое сложное — это продолжать писать дальше, страница за страницей, запятую за запятой, фразу за фразой. Et à la fin, ça donne un livre. Alors, Но в конце книга получается. Souvent un mauvais livre. Иногда плохая. Mais bon, heureusement, il y a des Romain Gary ou des Pushkin ou des Gogol. Слава богу, есть Роман Гори, Пушкин, Гоголь. Pour qu'il y ait des chefs-d'œuvre. Все-таки какие-то шедевры все-таки остались. А ваша мама теперь смирилась с вашей профессией? Она вами гордится? Absolument pas. Вообще нет. Non, ma mère... J'étais en train de parler de Baudelaire, là, juste avant, avec cette histoire de virgule, mais les fleurs du mal commencent véritablement par ces vers. Lorsque, par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère, épouvantée et pleine de blasphème, crispe ses poings vers Dieu qui la prend en pitié. Вот я сейчас проговорила про Бадлера. На самом деле у Бадлера есть вот эти вот стихи «Цветы зла». Они начинаются с стиха, где речь идет о том, что когда поэт приходит в этот мир, его мать сжимает кулак и грозит Богу. Eh bien, проклинает Бога. Lorsque j'ai annoncé à ma mère que je voulais vraiment consacrer ma vie à la littérature, et elle était épouvantée, elle était pleine de blasphème, elle a crispé ses poings vers Dieu et Dieu ne l'a pas prise en pitié. И когда я сказала своей матери, что я действительно собираюсь заняться литературой, ну вот она осыпала Бога проклятиями, она стала его проклинать, но Бог ей не проникся к ней жалостью. Ma mère ne sait pas que je suis face à vous aujourd'hui à parler de mes livres, mais si elle le savait, elle serait sans doute consternée. Мама сейчас не знает, что вот я сейчас с вами разговариваю о своих книгах, но если бы она знала, может быть, она была бы не очень рада. Elle préférait de très loin que je sois devenu un grand avocat ou un juge ou un professeur de droit. Она все-таки прям мечтала, чтобы я стала адвокатом, судьей или учителем права. Не случилось. Qui puis-je? Что я могу с этим сделать? Бонсуар. Роман Гори вошел в литературу также тем фактом, да, что он 2 раза получил премию, которую можно получить только 1 раз. Такой, в общем-то, авантюрист. Если ваш роман про Пекельного тоже получит эту премию, можно ли считать, что Роман Гори получил ее 3-й раз?
votre roman aura un jour aussi un jour le prix Goncourt. Est-ce qu'on pourra du coup en déduire que Romain Gary a eu 3 fois le prix Goncourt? Alors, mon roman n'aura pas le prix Goncourt, puisqu'on ne peut avoir le prix Goncourt que l'année de la sortie du livre. Гонкурскую премию я уже точно не получу, потому что вы можете ее получить только в тот год, когда вышла книга. Il n'est pas passé très loin de l'avoir, puisqu'il était sélectionné parmi Но она была в списках. sur la liste du Она, Гонкур ее как бы поместил в свой шорт-лист. Mais il ne l'a pas eu, et c'est un très bon livre qu'il a eu, qui s'appelle L'Ordre du jour, d'Éric Vuillard, qui, je crois, est venu à l'Institut français il y a quelque temps. Ну, моя книга ее не получила эту премию, получила зато другая очень хорошая книга Éric Vuillard. Эрика Вюяра, который тоже приезжал в Москву не так давно. Et c'est vrai que d'une certaine manière, si mon roman avait remporté le prix Goncourt, on aurait pu considérer que par ricochet, c'était le 3e Goncourt de Romain Gary. Конечно, если бы действительно мой роман все-таки премию получил, можно было бы сказать, что вот таким рикошетом получила ее и Роман Гари в 3-й раз. Et l'Académie Goncourt n'a pas voulu faire ce plaisir à Romain Gary. Но, к сожалению, Гонкурская академия не захотела доставить такое удовольствие Роману Гари. Et je ne me suis toujours pas acheté d'appartement. Ну и вот я до сих пор так себе квартиру и не купил.